Год. Прошел ровно год с момента релиза Киберпанка. Как игра выглядела год назад на релизе? И как она выглядит сейчас? Наливайте любимый напиток, берите всякие вкусняшки, ну а я начинаю. С начала моего пути в Night City на обычной PlayStation 4 в игре было не больше 20 FPS, а качество картинки было около 720 пикселей. За наигранный тогда 51 час у меня было всего 6 вылетов. Также были различные баги с машинами, с текстурами, те самые мемные с NPC, с одеждой и с заданиями. В течение года с момента релиза вышло несколько крупных патчей, а также хотфиксов, которые подправили очень много различных багов и ошибок, с большинством которых я на счастье не столкнулся, а с теми, что столкнулся, списывал на сбой в работе оптического импланта. Суммарно в игру я наиграл более 200 часов и даже выбил в ней платину, но за все патчи остался как минимум один довольно неприятный момент. Это долгая прогрузка текстур. И надеюсь все же, что эта проблема есть только на пастгене. Но если не прав, пожалуйста, поправьте меня в комментариях. На слимке и фатке сейчас игра выдает стабильные 29-30 FPS, на прошке 30 FPS, на некстгене 60 FPS. Также на пастгене игра идет 900 пикселей против 720 на релизе. С консолями Xbox и ПК ситуация стоит еще лучше. В целом игра сейчас ощущается комфортной, чему поспособствовал сентябрьский патч 1.31. Возможно, если бы игра вышла в следующем году вместе с релизом на Next Gen, то мы бы все были довольны продуктом. Но кто знает, как мы, игроки и инвесторы, оценили такой перенос. Продолжили бы ждать, чтобы получить игру мечты, или бы писали негативные отзывы. Стоит отметить сильные стороны Киберпанка. Лучшее, что есть в этой игре, ради чего действительно стоит играть, это колоритные персонажи, запоминающиеся диалоги. Только перед лицом смерти Блять! человек становится тем, кто он есть на самом деле. Интересный Если сюжет, надо убить, убивай. Если надо все сжечь дотла, пусть горит. отличные саундтреки, которые западают в душу и остаются в подкорках памяти. Честно, у меня даже на релизе было больше положительных моментов, чем отрицательных, но хотелось бы также услышать ваше мнение, так что обязательно поделитесь им в комментариях. Когда же стоит пройти Киберпанк? Ну тут я могу ответить следующее. Да, игра сейчас гораздо лучше, чем на релизе, но я бы посоветовал дождаться крупного патча 1.5, который выйдет, судя по новой дорожной карте, в следующем году, вместе с патчем для Next Gen консолей, чтобы не портить себе все удовольствие от игры. Но так как если бы вы хотели бы пройти эту игру раньше, я думаю, вас бы ничего не остановило. Но на фоне большого количества растущих положительных отзывов можно предположить, что после выхода патчей мы можем дождаться нормальное DLC во второй половине 2022 года. По крайней мере, мне бы хотелось так верить, и это было бы действительно прикольно. Ну а если тут есть люди из будущего, оставьте, пожалуйста, тут свой комментарий, прав я был или нет. Отсюда лично мое мнение. На фоне современных релизов, таких как ремастер трилогии GTA, Киберпанк кажется просто шикарной игрой. Да, на старте были технические шоколадки, но в целом вся эта атмосфера игры сделана просто на высшем уровне. Это не типичная игра-конвейер по типу Far Cry или Ассасинов. Это нечто большее, что мне даже захотелось стереть себе память и снова пройти эту замечательную игру, погрузившись в отлично прописанных персонажей, в их мотивацию и окружающий мир. До скорых встреч! Увидимся в Night City.
Myself for the rest, never forgetting the past, living the blessed, popping them off as I go. See you in hell, chopper it blow. Blah. I don't do it for the money, I just do it for your ears. One by one they keep it running. Slip up a trip and you're dead, gang.